Всем привет! Появилась такая проблема при повороте руля вправо. Машина начала издавать скрипучие звуки. Сейчас попытаюсь понять, в чем проблема. Да, вот такой звук неприятный. Для начала сниму колесо и будем смотреть. Ну что, колесо мы сняли, ищем, откуда идут эти звуки. И звуков нет. Звуки пропали. Интересно. Когда было колесо, звуки были. Сняли. Звуки пропали. Кстати, это... Можно увидеть, в каком состоянии находится вот этот наконечник. Резинка выпирает. Значит, проблема в ней. Нужно поменять вот этот наконечник. Тогда звуки пройдут. Обратим внимание, с другой стороны он в хорошем состоянии. Здесь он не перекошен. Резинка выступает равномерно со всех сторон. Поэтому надо заняться ремонтом. Ну что, я заехал на СТО, мне поменяли наконечник. Но скрипы остались все равно. Поэтому при осмотре увидели, что полетела еще и шаровая. Поэтому купил еще и шаровую. Все мне это обошлось в 1500 рублей. Работа с материалом. Вот такая проблема у меня была. Всем ровных дорог.